Вітаю, ви на каналі Тівія, це окрема думка. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається в сучасній фотографії, і, зрештою, чи фотографія не зможе витіснити живопис. Культові герої сучасності, Ігор Гайдай і Кирило Гайдай, наші гості сьогодні. Я вас вітаю в нашій студії. Мені завжди приємно, коли ми можемо констатувати факт появи нової династії фотомитців Кирило Син Ігоря. Хоча ваше прізвище складається з двох частин. Чому? Красивая фамилия, у жены была. Так, мне интересно, каково было мнение э, отца? Он должен быть против, потому что если Гайдай, то это много объясняет, или я ошибаюсь? А, нет, я не, я не был против. Так. А, ну, вообще, это меня удивило сначала. Так. Просто удивило, потому что это немножко необычно, не uh -huh. Но в конечном итоге я понял, что это честно. Uh -huh. Ну, то есть люди объединяются, у них, потому что вот когда... Женщина берет фамилию мужа. Так. Меня всегда это немножко смущало, но ну, вот как это, ну как ее, вот я становился на ее позицию, думал, в нем была фамилия, она всю жизнь жила с ней. И, в мать, и тут И тут она уже здесь берет и просто так. ее куда-то отбрасывает. Да, она приобретает другую, но она отбрасывает, как бы она как придата к чему-то. А так, когда двойная фамилия, так понятно, что соединились два человека, единое целое. Фамилия стала более длинная просто. Ну, это всегда приятно, когда ты понимаешь, что твой сын может унаследовать твое мастерство. Но для сына это всегда ответственность, потому что, с одной стороны, mm -hmm. да, Гайдай – это, это имя в фотоискусстве, но и это двойная ответственность, потому что, а вдруг подведешь отца? Есть такое. И что? Как Я с этим Стараюсь. Будет? Новая ваша фотовыставка, которая начала свою работу тут, в Киеве, называется «Новая генерация», да? Mm -hmm. Чья это идея? Папина, не бойся. Ну совместно. Так. Мне кажется, в ваших работах больше света, чем в работах отца, или я ошибаюсь? Нет, не обязательно. Моя предыдущая выставка абсолютно в темных тонах. Как называлась? Светочеловек. Ну э -э отец говорит о ней как о создании фресок, на самом деле. Что за ну, прием? это метод, как бы. Что за прием вреда? там был использован? Это, это да просто световая кейс Это прием, который требует э определенного мастерства. Так. То есть сам по себе он вроде бы простой, потому что если вы там, откроете затвор обратно на улице, то там автомобили нарисуют вам некие линии. Uh -huh. Но это вы просто столкнетесь с каким-то, так сказать, ситуацией, которую вы не управляете. Если ты это делаешь осмысленно в студии, тебе нужно успеть за время экспозиции э, задуманные, как бы идею свою воплотить, то есть нарисовать что-то uh -huh. световым прибором, с световой кистью. Uh -huh. Вот, совместить это с той натурой, которая, допустим, вот Кирилл там выбирал модели, там они mm -hmm. несли определенные образы. И одновременно и вот, и все, все да, это? Да, все это все нужно сделать за одну экспозицию, все достаточно это нужно сделать быстро mm -hmm. и точно. И поэтому вот, я поэтому посчитал, что это нечто похожее на фреску, в том смысле, что ответственность стыкать, за время высыхания краски нужно успеть создать шедевр. Ну, сегодня у нас все считают, что фотографировать они могут. Да, у нас очень много фотомастеров. Я не знаю, чем это можно объяснить популярность Инстаграма, того же, когда сливается огромное количество фотографий? Популярность всем? Ну, во-первых, это было и раньше в мире, так. просто технологии. фотографии это все-таки деятельность, и безусловно, творческий, но он отличается от искусства тем, что он очень сильно связан с техникой, техническая. И э, определенные технологии, когда приходили фотографии, это уже было происходило. Когда серебряная фотография заменила дегератип, mm -hmm. это была тоже революция определенного рода. И тогда было. Потом, когда э, была изобретена узкоформатная, ну, малоформатная камера. То есть когда камера перешла на кинопленку, кинопленка существовала до фотоаппаратов этих. То есть сделали фотоаппараты под существующую кинопленку. И это была революция в документальной фотографии, потому что маленькая камера в виде лейки которую mm -hmm. изобрел Оскар Барнак, ее можно было носить с собой и снимать 36 кадров. То есть это было после этих пластинок одноразовых, это была просто революция. То же самое сейчас цифровая фотография, она дала новый толчок. Вот. И автоматики всякие, и возможности технологии, они привлекли еще в фотографию тех людей, которые раньше останавливались перед техническими сложностями. Например, большое количество женщин. Сейчас да, большинство новых фотографов. Так. просто колоссальное большинство это женщины, это женщины, а молодые что женщины? Девушки. Они женщина видит как-то особенно? Вот чувствует, почему? Ну они такие же авторы, как и мужчины, просто предыдущая тема. Вот э, не знаю, там, помните ли вы Советский Союз, когда любой владелец автомобиля был еще немножко механиком? Угу, конечно. То есть в ну, принципе это, да. быть владельцем Жигулей без механических навыков было почти нереально. Ну из-за количества заправок такими его ну, все ну, возили ну, с собой ну, эти да. Да так. все как бы, то есть вот сейчас вот представьте угу. себе, что фотограф раньше, это был так. вот такой еще. И э, человек, который должен был знать какие-то химические, физические законы. То есть, чтобы там, реализовать свою какую-то идею, ему нужно было достаточно там, обладать каким-то большим навыком э, ремесленной. То есть он должен был иметь, проявить пленку, uh -huh. даже просто заправить бачок нужно было уметь ее. Uh -huh. И ну, менять да, оптику, делать экспозицию. Это все чушь, такая, все это было ну, для женщины было сложнее, uh -huh. скажем. Она не расположена к таким техническим этим делам. И останавливала а, а творческий процесс, получается как бы тоже немножко тормозился этими техническими, mm -hmm. скажем, сложностями. Я скажу, что среди мужчин, которых я знаю, очень много коллег, когда я начал заниматься фотографией, это были люди, которые умели сделать просто качественное изображение. То есть уже сам факт создания качественного изображения их выделял среди всех остальных. Uh -huh. И о творчестве здесь речь практически не шла. Но вот это качественное изображение, это вас э, э, отделяет от других, ввиду того, что все-таки вы по образованию кинооператор. И да, и большую премию вы на фестивале молодости получили именно за свою киноработу. Э, это был фильм «Дракон», да, если я не ошибаюсь? Да, да, это по Рэю Брэдбери. Да, по Рэю Брэд, по Брэдбери. Очень, вот да. вас ведь всегда манила э, фантастика. А что же вы так теперь в фотоискусстве отличает э, Гайдая тем, что он невероятно реалистичен? Ну, потому что постепенно в жизни приходит, э, скажем, вкус так. к реальности, и я начинаю понимать, происходит такая ин ин инверсия, что реальность намного интереснее любой самой фантастической фантастики. Uh -huh. В принципе, реальность, наверное, там, фантастичнее всего, что существует в мире. Так. А как mm -hmm. же фотохудожники, которые получают э, миллионные гонорары премии за то, что они создают нереальные? Полотна. но есть тенденции в мире есть арт-бизнес есть все это я это связано еще с этим То есть все есть как бы из реальной вещи люди тоже получают какие-то сатисфакции и денежные гонорары ну просто немножко в другой области там допустим в документальной фотографии в новостейной фотографии но вы же из кино ушли не, не потому что вам, вам не нравилось кино боже без времени какой-то наступило. Ну, было два фактора. Так. Один из них то, что киноиндустрия, в то время, когда я закончил институт, киноиндустрия просто начала очень быстрыми темпами практически терять свою силу. То есть в стране были большие перемены, переписало финансирование, студии закрывались. И, и, и я просто понимал, что... Іли мені буде уготована судьба, що я там буду там 10 років там вторим оператором где-то. Тобто, були свої собственні ідеї. Ну тут случаї з Гайдаєм, називається Нітхуди без добра. Да. Що було далі? Тут Ми дізнаємося да. одразу після реклами. Залишайтесь на каналі Тівія. Це окрема думка». Ми повертаємося в студію програми Окрема думка на каналі ТІВІЯ. Наші гості сьогодні Ігор Кирило Гайдай. Ми в першій частині говорили про те, що насправді Ігор Гайдай міг зробити карколомну кар'єру в кіно. А, однак цього не сталося. Є шанси повернення, чи є якась спокуса, тим більше, що мені здається, зараз документальне кіно буде набувати не або яку популярність? А, кстати, от технічний прогрес, так, так можу сказати, технологічний прогрес, uh -huh. сейчас, ну, зараз моє личне предположение, хоча я думаю, що я совершенно не оригінален. своей мысли, он выводит документальное кино сейчас совершенно в, в, в новую сферу, в более широкую. Э, почему? Потому что, во-первых, стало возможно э, больше возможности сделать то, что раньше было как бы, более сложно технически. Mm -hmm. Во-вторых, э, документальное кино уже как бы за счет того, что оно там наработало с какой-то эгрегор свой, своих почитателей, с людей, там, благодаря интернету, еще чему-то. То есть раньше все-таки это было как бы так. Менее модно, uh -huh. скажем так. Ну, в хорошем смысле мода. Вот поэтому сейчас кино есть. И меня оно тоже интересует гораздо больше, чем игровое кино документальное. Uh -huh потому что это реальность. Это... Ну, по сути, ваши фотографии, все ваши фотоработы, это вот фрагменты этих документальных историй. Потому что ваш проект «Украинцы» — это вот вам, как фотохудожнику, удалось запечатлеть эту историю. Сколько длились эти «Украинцы», сколько вы снимали? Нас, «Украинцы». Да, я снимал... «Украина. Третье тысячелетие», да, на «Украинцы. Начало третьего тысячелетия». Я, я снимал их в конце... Uh -huh. Прошлого тысячелетия yeah. за три года, в 1996 году, начали с Ниной снимать эти фотографии и закончили. В 2003 году мы уже издали вот этот альбом, и, ну, естественно, выставка была. Кстати, единственная выставка, которая в полном объеме была. То есть все фотографии, которые были в альбоме, в проекте, были представлены вот на киевской выставке. Все остальные выставки, которые уже были чаще всего за границей, они были ну, как бы Часть этих фотографий только было. Ну, просто не было таких пространств. В, и, ну, и, и не получалось показать все. Но вы снимали огромное количество людей, огромные стратегические предприятия в том числе. Но это другой проект уже. Так. Стратегические предприятия, это проект, который называется разным .ua". И, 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 вот как есть какой-то риск, что фотохудожник, как и любой творче, любая творческая единица, будет использована властью, потому что, мне кажется, вот вам ведь посчастливилось работать и с политиками в том числе. посчастливилось, я не знаю уж. Ну, я снимал с политиками практически так. как э, коммерческий фотограф, который делал портреты uh -huh. людей. То, что я снимал для проекта uh -huh. некоторых политиков, это было абсолютно отдельная фотосессии я, uh -huh. я их даже по времени не перемешивал. Ну, вы делаете да. в своих работах политиков лучше, чем они есть на самом деле? Mm -hmm. yeah? Я не могу сделать их лучше. Я могу э, показать uh -huh. их э, составную лучшую часть. Uh -huh. да, я могу ее показать. То есть вы все-таки склонны приукрашать реальность немного? Ну, я это так не трактую, но это можно так, так трактовать. В принципе, это можно так трактовать, да, приукрашивать в реальность. Может это быть, трактую, именно да. поэтому Кирилл выбрал совершенно другой арт-объект? Он работает с детьми, потому что вот, вот она чистота где. Как появилась эта идея новой генерации, вашей, тема вашей фотовыставки? Mm, да, появилась, наверное, во время съемки, когда снимали деток французского лицея uh -huh. вот и все события которые там происходили все общение с ними uh -huh. сложности большие ну, детям, мне кажется, детей при фотосъемке главное не ограничивать. Они все сделают сами. Что у вас из этого получилось, Само да, собой, мы можем да. показать нашим зрителям. У нас есть несколько фрагментов. Вот небольшая часть этой экспозиции. Ну, на, на выставку выставкой заинтересовались дети их родители, кто еще? Вот насколько среди молодых людей интерес вызывает фотография? Они вот не просто там щелкнуть на телефон и в Инстаграм отправить, а, а серьезное увлечение фотографией. Ну, сейчас очень много людей стремятся фотографии. Угу. очень много молодых людей. Ну, Брат, фотошколы и... как не было, такие я, нет. Игорь, я бы сказал, да? как, что бум. Ну, фотошколы, угу. фотошколы много, угу. но это не фотошкола национальная, угу. это коммерческие предприятия, которые, ну, как бы такой ликбез фотографический угу. ликбез, то есть угу. людей обучают элементарным навыкам, чтобы они научились нажимая, там, взяв угу. в руки фотоаппарат, э, фотографировать. Угу. Школа с большой буквы вот в Украине она пока, на мой взгляд, еще не состоялась. Uh -huh. Потому что она сложная история, там есть объяснения какие-то, не, не стоит из-за этого как бы падать духом, uh -huh. вот. но такой фотошколы, конечно, как французская школа или американская школа, в Украине нет такой школы. Вот. Да и в России ее нету самое что интересное, хотя это ну да, я вот империя, сейчас да. вспоминаю имя Андрей картье Еврисона мы помним, да, да. Гельмут Ньютон, мы помним, а вот из российских я, может, к своему стыду, ну Гайдай это само разумеется, да, а в России я даже, ну что, Окна Роста, да, вот Юрий Рост ну, окна роста это не Юрий Рост, это отдельно. Да, рост это было раньше. Да. Окна роста. Юрий Рост это журналист, и который пользовался фотографией и пользуется фотографией. Так. Прекрасный, кстати, он фотограф, как вот документалист. Да. Репортажник, и, да. по сути. Репортажник, ну даже больше, чем репортажник. Вот рост, кстати, очень угу. интересное сомнение. Репортаж это все-таки в слове уже заложено. Это отчет. Да? Да. Это... Угу. И репортажный метод, да, метод отчета, как бы он есть такой. Но вот чем отличается хорошая документальная фотография, она все-таки немножко более глубокой должна быть. То есть сейчас это становится уже стандартом, можно сказать, модой, в лучшем смысле этого слова. Иногда это называется словом проект. Это погружение в какую-то тему и попытаться эту тему разработать, поднять. Раньше mm -hmm. это называлось очерк. Вот Рост занимался mm -hmm. очерками. Mm -hmm. То есть он очерк, он углублялся. Он не просто поехал на там прилет там Брежнева или там или, или вообще просто даже какое-то событие и, и поснимал вот в течение часа что там происходит угу. он приезжал много раз я с ростом несколько раз пересекался угу. когда мы снимали Марию Примаченко еще угу. будучи она живой, живой была и мы работали на одной площадке с ним я видел как он работает он приезжал туда его знали уже он был там свой человек вот в этих местах куда он приезжал мастер приезжал да. мастер Мастер, он был журналист настоящий, он много чего писал об этом, узнавал. То есть у него фотография была даже не очень самостоятельная в этом плане. Но и фотографии были самодостаточные, потому что он проникал в вглубь. Естественно, в такой обстановке, в среде, когда люди были открыты, всегда получается лучше фотография. Потому что в конечном итоге мы изображаем людей на фотографии или состояния какие-то. Все-таки вы получили классическое образование, да? Есть желание вернуться, есть какие-то идеи? Кино, в смысле? Да. Мне у меня, кажется, это у, у у киношники бывшими не бывают. У меня есть желание снимать документальное кино сейчас. Так. У меня есть желание снимать. Я очень долго, я уже три года с этим желанием живу, не очень спешу его реализовать, потому что хочу это сделать интересно. Угу. В первую очередь для себя. Думаю, что это будет и кому-то еще интересно, если это сделать интересно для себя. Вот. Но вот когда это будет сам физический старт, как бы, когда я уже возьмусь и буду заниматься только кино. Не могу сказать сейчас точно. В ближайшее время, думаю, может это у меня все произойти. Насколько важен сюжет вот, в, в, современной фотографии, Кирилл, как думаешь? Ну, он всегда важен. Без сюжета на... нет сюжета, нет интереса. Есть, Интересоваться, есть популярные сюжеты, которые вот как коммерчески успешные в фотографии? Или если ты думаешь о коммерческой успешности, то все, никакого арт... Нет, не обязательно совсем. Или может быть? на день гейме місце. Так, говорить представник нового покоління, що думають да. отці. Ми дізнаємося одразу після реклами на каналі Тівязь, що називається Окрема думка. Ігор і Кирило Гайдай наші гості сьогодні. Ми говоримо про сучасну фотографію яке майбутнє фотографії власне тут в Україні, у світі. Ну, фотография вот на мой взгляд она сейчас находится в кризисе и кризис я под, ну, под словом кризис я не подразумеваю что это плохое, так. Ну, скажем это переходное состояние. То есть, по моим личным там, субъективным, скажем наблюдениям, э, скажем та фотография, которая существовала последние вот, почти 200 лет, uh -huh. фотография скоро uh -huh. будет 200 лет, она уже вот этот способ, э, который нашла, разработала он тебя практически исчерпал в хорошем. То есть созданы так, прекрасные так, вещи, так. шедевры, и дальше, если фотография будет идти вот по накатанным рельсам, она просто будет повторять количественно. А тут ситуация очень сложная, потому что новые технологии дают огромное количество изображений. Так. То есть мы с вами вот там сейчас поговорили полминуты. За это время несколько уже там миллионов изображений появилось на белом свете. То есть это дают какую-то девальвацию самой картинки. Вот как картинка, фотография девальвирует. Но поднимается планка как бы, фотографии с большой буквы. То есть для того, чтобы картинка стала интересна большому количеству людей и привлекать при любой, стала да? ценой, она должна ну, в ней должно быть новое качество. Uh -huh. И вот это новое качество, я думаю, будет развиваться через фотографию творческую, через фотографию индивидуальную. Вот как э, говорили, авторское кино, сейчас будет фотография. Она как бы все время вроде бы была авторская фотография, но сейчас она будет э, как бы, больше тяготеть э, к авторским концепциям, к авторским идеям каким-то. Mm -hmm. а, и это уже происходит на самом деле. Происходит, и, и в мире это были примеры давно этому, но это не было таким более тотальным явлением. Mm -hmm. Потому что уже фотографы из предыдущих поколений довольно давно уже работали в каких-то определенных темах очень глубоко, как такая, такая ну, неангажированная журналистика, так можно сказать ее. То есть когда они сами себе были заказчиками, и им нравилась какая-то тема, и они в ней копались иногда по полжизни как бы. Mm -hmm занимали темы. Вот. И сейчас это будет делаться, может, немножко быстрее, потому что люди там, понимают. Ну, то есть фотография, во-первых, она в поиске еще находится. Что-то она нашла уже, что-то не нашла, но будет что-то перестроено. Потому что просто существовать в предыдущем режиме, повторять сделанное, я думаю, трудно, очень трудно. Например, самым даже талантливым фотографом я Сначала очень талантливых молодых людей, которые, на мой взгляд, снимать могут не хуже, чем Брессон, но они никогда не станут Брессонами уже. Почему? Потому что он родился в нужное время и, как бы, вот не знаю, как бы, вот он не снял сливки, не могу сказать про него. Он полностью реализовал или там на 90 там или там 98 реализовал возможности своего направления. И поэтому люди, которые будут делать так же мастерско, как он, uh -huh. но они будут уже номер 3, 4, 5, 10, но... Тем uh -huh. более, что с Брессоном было целое поколение магнумцев и людей, которые работали в его стиле. Просто он стал, ну, самое известное имя, я сейчас поэтому использую его. Uh -huh. На самом деле это была плеяда фотографов, которых было в мире, ну, человек 30, наверное, в то время. Вы можете, глядя на фотоработу, определить, кто из ваших известных коллег это сделал, даже не зная? Ну иногда да, иногда нет. Это не, это, это не факт, что можно. Какие-то, когда есть очень яркие стилеобразующие как бы, элементы так. фотографии, конечно, это определяется. Да. Кирилл, вы работа отца можете определить? Не ну, знаю. Думаю, вот, да. Да? По каким характеристикам? Что я Это да, чувствуется. Просто чувствуется. Ну, да. свет. Я очень, мне кажется, так, такой свет находит много разных Дай -дай, да? параметров. Он может вас подвергать критике, говорить, что эта тема неудачная? или да? Вполне. Да, ну самый миролюбивый фотохудожник на земле Игорь Гайдай может вас критиковать. Но не настаивает, он говорит свое мнение. Вы прислушиваетесь? Ну, да. А вот среди молодых людей вот какие сюжеты? Мне кажется, молодые люди они как раз им свойственно вот это влечение реальными картинками, потому что нет такого, да? Мне кажется, люди более старшего поколения хотят каких-то дорогих интерьеров, какого-то украшательства, или я ошибаюсь? Ну я вообще минималист, так. я люблю когда ничего не отвлекает от объекта съемки. Угу. Вот. Можем говорить о том, что рано или поздно все равно фотография вытеснит живопись, или это невозможно? Ну, думаю, нет. Это как телевидению это... не дано победить театр. Это другое просто. Я думаю, что наоборот, кстати, вот история искусства интересна тем, что фотография вообще освободила живопись в свое время. Ведь живопись несла еще дополнительную нагрузку информационную историческую Историческую, так. да mm -hmm. она, она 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 кроме шедевра кроме философии, которая особенно Возрождение это было, кроме она еще ну как бы несла на себе историческую там передвижники возьмем взять да, да. то есть с точки зрения арта я считаю что передвижники это был шаг назад но с точки зрения информации с точки зрения социального какого-то развития они вынуждены были выполнять свою функцию там описывали с помощью там своего мастерства страдания там, русского народа или бытие вот тех времен вот фотография фактически сняла живопись в необходимости. Смотрите, что пошло. Пошли там этих тысячи чечений. Афтеционизм стал подниматься голову по-настоящему. Хотя всегда он существовал, в общем-то, но в задавленном таком состоянии, немножко там, служебном. Вот. А после поэтому живопись стала неформальной и, и расцвела, можно так сказать. То есть, все. То есть фотография эту... С нее, Черную ну, работу, по сути, взялось. Да, но информационная часть, это просто для фотографии это характерно, угу. а для живописи нет. Для живописи нет, там совсем другое, там уже просто состояние. Поэтому это разные вещи, и фотография, думаю, никогда не заменит живопись. Есть проекты, о котором вы мечтаете, вы не пробовали вместе создавать какие-то работы? Это тяжело. Пока нет. А почему? Чтобы почему? кто против? Это не против не никто, против. но так. нет нужды просто пока. ну Во-первых, мы, скажем, находимся в одном культурном пространстве. Mm -hmm. Кирилл воспитывался в нашей семье. Он, кроме того, еще воспитывался в нашей студии, mm -hmm. что немаловажно. То есть получается, что и эстетический профессиональный опыт. Просто какие-то жизненные ценности uh -huh. в него, даже при его сопротивлении, они все равно каким-то образом, он с ними знаком как минимум. Uh -huh. вот он может там что-то отрицать, что-то принять, но это процесс, который происходит. Но при этом было бы неэффективно, если бы мы делали вдвоем одно и то же. Uh -huh. Мне кажется, это хорошо, что мы можем размножиться, как бы. Так. Ну, да. вы по-прежнему... Да, это, это наш ненаребенок, и поэтому так. он может делать еще что-то. Зачем же делать ему то же самое, что есть, и мы, есть если проект... мы это можем и так делать? А да. Есть проект, про который вы вот искренне мечтаете, чтобы, чтобы это было? Ну, кто, Кирилл или я? Кто начнет? Да у меня есть несколько проектов, которыми сейчас занимаюсь. Так. Времени не хватает, но стараюсь уделять. Надеюсь, скоро один с другими не появится. Так, мы заинтригованы. Чего нужно. ждать от Игоря Гайдая? Ну, я все время делаю что-то. То есть у меня этот проект, в смысле, это процесс безостановочный. Поэтому у меня, скажем, идеи переходят, ну, перекрещиваясь. То есть один проект могу как бы, подходить к концу. То есть я уже вижу, что вот он сформировался для mm -hmm. так сказать, того, чтобы его представить обществу или просто сделать какой-то заключительный акт. Mm -hmm. И в это время я уже работаю над другим проектом одновременно. Иногда эти вещи идут параллельно, и я просто переключаюсь с одного на другой в зависимости от своего состояния, от возможностей. Mm -hmm. Ну пока вы увлечены выставкой, которая у вас в галерее, собственно говоря, экспонируется, сколько будет продолжаться? Еще три недели. Три недели. У нас есть возможность увидеть эти эмоции, которые сумел современный фотохудожник Кирилл Гайдай запечатлеть. Это большое наслаждение, потому что, мне кажется, они исполнены такого света, что пропустить это невозможно. Спасибо вам большое за то, что вы делаете, за то, что вы есть. и Я всех вдохновения вам желаю, чтобы вы продолжали радовать и удивлять нас своими работами. Ігор Кирило Гайдай, наші гості сьогодні. Два, ну, мені здається, в Україні найпопулярніші фотохудожники сучасності. Це окрема думка на каналі ТВ. Ми зустрінемось завтра. Ці ж паріна, все добре. Ну, вот это був какой-то.